Ну правда, вы только честно скажите, вот кто сейчас хуярит вот так вот? А стеночку? Есть, давай. Ой, слабо стеночку на стеночку сделать. Сначала стеночку, да, это хорошо. Ваня, я в тебе никогда не сомневался. Ваня, успокойся. Скоро я нам все не нужна. Высоцкий пацан! Короче, ребят, сразу скажу. Стеночку, ну! Даже мозгом нахуй, блядь! Поехали, давай!
Начало зашло или нет? Что, будем крутить вот эти вот пидаки, пиздатые? Все. Ну что, вы готовы реально замесить тут вообще нахуй, это весь роковый паб? Готовы, нет? Громче, блядь! Еще, блядь, громче! Следующая тема называется «Твой первый удар!» А вместе со мной сейчас делайте эту хуйню. Вместе со мной, давай, раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Походу нормально зашло, да? Вообще нормально. Я нихуя не слышу, блядь. Ну, Ванька там может мне факи тысячи ебать. Красавчик. Заебись. Охуенно. Пиздец. Я себе пятку сломал, да это пухты. Ладно, короче, мы сейчас попробуем каверочек один пиздатый ебануть. Ебани.
Не-не-не. О! Лера. Че, угорим по части 2007 года? Волу Джерика! Что, размялись, нет или как? Сейчас бублик. Леша и Юра. На троечке, съебись! Скучно! Ладно, короче, сейчас. Ну давай тогда
если вам скучно. В твоем сердце муж! Тут подружка номерок потеряла, номер 22. Можете объявить? Ладно, подружка. Где наша главная подружка? Лерочка, мать, ты где? Лера, Расмус Типов. Подойди к нам, пожалуйста. Короче, ну такая хуйня. Да, блядь, по-любому, кто здесь был, когда мы исполняли эту песню? Поднимите руки. Еще, да по-любому были все, блядь. Итого, Лера уже третий раз исполняет эту песню. Охуенную песню. И все слова ее знают, поэтому подпевайте, блядь. И не пиздите, что вы их не знаете, блядь, давайте.